Добрый день, меня зовут Юля, я специалист компании «Спецназ». Сегодня я расскажу, как правильно подобрать комфортную рабочую обувь. Хорошая рабочая обувь должна иметь следующие характеристики. Рабочий ботинок обязательно должен иметь систему фиксации подъема ноги. Это для того, чтобы нога при хождении не скользила. Также следите за тем, чтобы в передней части ботинка оставалось пространство, чтобы ваши пальцы могли свободно двигаться и не затекали. Также стоит э, обратить внимание на то, чтобы пятка в обуви была хорошо зафиксирована. При подборе размера ботинок необходимо учитывать следующие моменты. Важно знать, что мерять ступы лучше всего в конце рабочего дня, когда нога достигает максимального размера. Не ждите, что рабочая обувь растянется или разносится во время носки, а сразу выбирайте для себя подходящий размер. Измерять лучше обе ноги, так как часто левая и правая нога могут отличаться между собой по размерам. Если в обуви присутствует металлический подносок, то он должен закрывать всю длину пальца ноги, иначе защита не имеет смысла. Выбирайте удобную обувь и носите с удовольствием.